Смотрите, друзья, какая есть альтернатива обычным стандартным подоконникам. В данном случае отделка у нас выполнена из ламината, и этим же материалом мы плавненько перетекли в подоконник. Он очень надежный, все смотрится в одном стиле, и ничего у нас не торчит. Ну а если у вас конструкция с внутренней или внешней ламинацией, то под нее можно подобрать вот такие премиальные подоконники в цвет. Переходите к нам в профиль, у нас там много разных проектов и советов для ваших балконов и лоджий. Всем хорошего дня!